Salutăm aici, în inima Chișinăului, în capitala Republicii Moldova. Astăzi suntem mulți, suntem o echipă, suntem puternici și am venit să spunem Moldova! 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 Chiar în aceste clipe, în toate orașe din Republica Moldova, zeci de mii de prieteni ai noștri au ieșit în centri raionale. Ca să spune că noi împreună cu dumneavoastră suntem Moldova! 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 Nordul Republicii Moldova, de la Sângerești, Белз, Пырлобричень și Окница, toți sunt astăzi în centri raionale. Împieță și fac aceste митинguri în susținerea candidatului la funcția de președintele Republicii Moldova, domnul Igor Dodon. Am ieșit cu toții în stradă ca să spunem că îi dorim o victorie, deoarece victoria domnului Dodon va fi o victorie a poporului. Victorie! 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 Suntem zeci de mii de oameni în toate orașele din Moldova. Sunt deputați în Parlament, sunt mii de consilieri, sunt sute de primari, sunt mulți cetățeni diferiți. Da, asta am vrut să spun, că noi suntem diferiți. De la est la vest, de la nord la sud. Da, uneori vedem lucrurile diferit. Da, uneori vorbim în limbi diferite. Dar împreună suntem același popor. Popor care nu va permite ca cineva să ne dezbine pe noi. Ca cineva să ne descalifice, ca cineva să ne catalogheze și să ne împartă în oameni buni și oameni nebuni. Împreună suntem poporul, suntem poporul Republicii Moldova și am venit astăzi să spunem că vrem să construim o altă țară. Vrem să construim țară în care noi toți să fim egali în fața legii, ca nimeni să nu mai permite să numească pe cineva separatist, pe cineva nu știu cum. Noi toți suntem poporul și toți vrem să fim respectați. Fiecare cetățean, fiecare om
este Moldova. Și nu o să permitem ca cineva să ne dezbine pe noi, deoarece împreună suntem Moldova! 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 Dorim un președinte responsabil. Dorim un președinte cu echipă în spate. Deoarece promisiunile de șarte le-am auzit de multe ori. În campanie electorală ei aduc aminte că în Moldova există pensionari. În campanie electorală ei aduc aminte că în Moldova există vorbitori de limba rusă. În campanie electorală ei aduc aminte că în Moldova există și raioane, și sate, și orașe, și nu doar rețele de socializare. Noi cu dumneavoastră suntem diferiți. Noi înțelegem că fiecare promisiune trebuie lucrată. Noi înțelegem că un președinte trebuie să aibă în spate, trebuie să aibă alături de el o echipă. Domnul Dodon se bucură de susținerea Parlamentului, Guvernului, administrației locale. Dânsul a muncit mult și are această echipă, cu care el va avea capacitatea să realizeze promisiunile lui. Și noi vom fi alături de el. Și, stimați colegi, deoarece suntem în capitala municipiului Chișinău, în orașul nostru drag, evident că vrem să-l rugăm pe domnul primar general al municipiului Chișinău, Ion Ciban, să ne spună câteva cuvinte. Domnul primar general. Stimați prieteni, eu, sincer, acum aș porni de la cuvântul a construi, pentru că eu știu cât este de complicat când preiai ceva într-un dezastru total să începi să construiești. Iar pentru ca să începi să construiești, este adevărat ceea ce a zis Vlad, este adevărat ceea ce știm noi cu dumneavoastră de mulți ani, este nevoie de echipă. Este nevoie de oameni cu care poți să faci acest lucru. Este nevoie de voință politică, este nevoie de determinare, este nevoie de responsabilitate. Și acest lucru este caracteristic pentru candidatul pe care îl susțin eu și îl susține și dumneavoastră. Este foarte important, din toate punctele de vedere, să începem să construim Republica Moldova. Многие нас спрашивали, вот есть четырехлетний мандат. На самом деле, полнота власти – это почти чуть-чуть больше на 2-3 дня, чем один год правления. Потому что все остальное – это было долгое и очень тяжелая борьба на самом деле. После 2011 года, долгие годы оппозиции, протестов, тысячи людей, повестки разные, парламент. Вы помните то состояние, тот режим, который был еще в прошлом году. И только общими усилиями, только общими действительно чаяниями лучшего удалось сделать этот прогресс реализуемым. Я хочу сказать, почему год, потому что за этот год изменилось на самом деле очень много. Несмотря на то, что пандемия, несмотря на то, что беспрецедентная засуха в нашей стране, несмотря на то, что экономический спад, несмотря на то, что люди очень нервные, они на самом деле устали, и все устали, устали не только на территории Республики Молдова, а везде, в регионе, потому что эта пандемия коснулась абсолютно каждого. Но в этот же самый очень сложный год строили. И это очень важно, когда президент, парламент, правительство, местная власть работают в унисон. Каждый не тырит и переставляет елку, куда ему заблагорассудится. Не идет стенка на стенку, а есть абсолютно точный, очень четкий посыл строить. И заботиться. Заботиться о каждом, от самого маленького до самого великого. От самых ущемленных до тех, у которых есть определенные возможности. Заботиться нужно о каждом человеке в этой стране. Заботиться о молодежи, заботиться о пенсионерах, заботиться о Молдове. Я уверен, что у Молдовы есть будущее. Мы за Игоря Додона. Уважаемые сограждане, коллеги, друзья, граждан патриоты, сегодня Майя Канду обращается ко всем нам с требованием не голосовать за Додона, а голосовать за нее. Почему мы не должны голосовать за Игоря Додона, говорит Санду. Первое, потому что она
закрывало 113 школ, а Додон приостановил этот процесс. Она украла миллиард и 27 марта 2015 голосовала вместе с Габуричем и Плохотнюком за выделение 5 миллиардов из госбюджета Нацбанка трем банкам, а Додон вернул 6 миллиардов лей. За то, что она была с Плохотнюком все эти годы в трех правительствах, а Додон прогнал Плохотнюка. За то, что она говорила, что для пенсионеров денег нет, и нет денег для выделения этих 700 лей. А Додон выделил 700 лей, единоличное пособие, потом еще 900 лей. За то, что она говорила, что нет денег для педагогов и бюджетников. А Игорь Николаевич нашел увеличение на 12-18. Пресадимте! Пресадимте! За президента! За президента! За президента! За президента! За президента! Пресадимте! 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 Сегодня Майя Санду говорит, что она за русский язык, хотя именно она объявила русский язык иностранным и вытащила его из списка обязательных предметов из школ. Сегодня она снимает ролики, где она чуть ли не смиренная православная, хотя именно она запретила капеллы и иконы во всех школах. Сегодня она говорит, что любит педагогов, хотя она закрыла 113 школ и прогнала 5000 учителей из всей системы образования. Сегодня она критикует Додона, что якобы у нас больницы плохие, хотя в 2015 году она голосовала за проект Всемирного банка о закрытии и оптимизации больниц. Тогда она говорила, что больниц слишком много, что врачей слишком много. А сегодня она говорит уже ровно наоборот. Сегодня она говорит, что 9 мая мы можем праздновать. Но мы же все помним, как 9 мая 2018 она сказала, что это день не день победы, а день скорби и печали, и чуть ли не позора. Сегодня она говорит, что она уважает ветеранов, а ведь год назад она сказала, что Антонеску для нее историческая личность. Тот Антонеску, который сжег 300 тысяч евреев, который похоронил заживо 30 тысяч ромов, который убил живьем тысячи молдаван, для Майи Санду является исторической личностью. Для Санду – да, для нас – нет. Более того, сегодня она уже говорит, что она не за Унирию, что она за государственность. Хотя все помнят, как на ПРО-ТВ, вот они здесь. У Лорены Бокс она говорила, что если будет референдум, да, ПРО-ТВ, снимайте, пожалуйста, не прячьтесь. Филмат Зворок, ну вас кундит. Да. Фашист факт-чекинг. Она говорила, что если будет референдум, она проголосует за ликвидацию Молдовы и молдаван. Сегодня она говорит, что любит Молдову, любит наш народ и язык, хотя сама является гражданином другой страны, не признает молдаван, не признает молдавский язык, не признает нашу страну. И готова продать ее кому угодно, да, только для того, чтобы усесться в кресло президента. Сегодня она говорит, что любит нашу землю. А в октябре 2019-го на форуме Ассоциации иностранных инвесторов она поддержала белую карту инвесторов, где написано, что землю нужно разрешить продавать иностранцам. Она считает, что земля продается. Она считает, что родина продается. А мы говорим: «Цара Нуселинде! Цара Нуселинде! Цара Нуселинде! Цара Нуселинде!» Дорогие коллеги, сограждане,
Давайте проголосуем вместе за Игоря Дадона. Потому что я не хочу, чтобы в один день мы проснулись в чужой стране. Без Родины, без земли, без страны. Мы проходили это в 1918. Мы проходили это в 91 году, когда потеряли страну. Я не хочу, чтобы мы потеряли гражданский мир, как это происходит в Донбассе, как это происходит в Армении, как это происходит везде и в Белоруссии. И это не страшилки, это реальность. Вот что приносят они нам. Предательство, войну, предательство и продажу Родины. И вот это такие люди с двумя гражданствами, с 15 счетами в банках и ни с одной Родиной. Игорь Додон, присоединьте! Игорь Додон, присоединьте! Игорь Додон, присоединьте! Давайте проголосуем, друзья, за равенство, за братство, за справедливость, чтобы у нас не было больше граждан и неграждан. Уамень буньши не бунь. Граждан и сепаратистов. Чтобы у нас не было больше тех, кто считает себя выше закона. Чтобы у нас те, кто крали миллиарды и были с олигархами, никогда не вернулись во власть. Чтобы такие люди, которые говорят, что борются с коррупцией, но за ними все коррупционеры, Плохотнюк, Шлянка и другие, никогда не вернулись. Спасибо. За президента! За президента! Врач Колич, к вам вкусен то отечен районали, а кум, и на чистой клипе, а в этот день сон здесь ими дивами. Сон тем молд, сон тем Республика Молдова, ша в этот день есть и лидеру ностру. Донул Игор, Додон! Драч приятель! Stimați concetățeni, ne aflăm într-o perioadă foarte dificilă pentru țara noastră, pentru patria noastră, pentru Republica Moldova. Peste câteva zile trebuie să luăm o decizie importantă. Unde și cum se va mișca Republica Moldova? Noi am făcut o campanie electorală curată, onestă. Eu am fost în toate raioanele de Republica Moldova. Eu am fost alături de voi, dragi cetățeni. Toți au bătut în această campanie în Dodon. Toți absolut. Pentru că ei nu au programe, ei nu au valori, ei nu știu ce trebuie să facă pentru oameni. Noi împreună, echipa noastră, și aici este doar o parte a echipei. Împreună cu cei care sunt în guvern acum. Împreună cu cei care conduc municipiul Chișinău. Cu cei de la nord și de la sud. Am ținut piept în acest an unor provocări fără precedent. În pandemie, în an de criză, cu secetă care a fost prima dată din 1947, noi am ținut piept. Noi am gestionat situația. Noi am asigurat pensiile, salariile. Pentru că noi suntem o echipă de profesioniști. Noi știm cum și ce trebuie de făcut pentru Republica Moldova. Acum o mână de ONG-iști vor să ne dea jos. Prin minciună, prin spaimă, prin manipulări, prin fake news în fiecare zi. Ne atacă pe noi, ne atacă familia, ne atacă pe cei apropiați. O să le permitem noi să facă acest lucru? Eu cred că noi putem să demonstrăm că suntem o forță. Astăzi, în această zi, pe data de 13 noiembrie, la astfel de manifestări au ieșit peste 20.000 de oameni. În fiecare oraș, în fiecare centru raional,
Suntem împreună și suntem o forță. Eu sunt ferm convins că victoria va fi de partea noastră. Dar pentru aceasta trebuie să fim împreună, stimați prieteni. Toți care au aceleași valori trebuie să ieșim împreună pe data de 15. Дорогие друзья, хороших людей в Молдове больше. Я не хочу разделять на хороших и плохих, но людей с нашими ценностями намного больше. Я вас призываю всех объединить усилия и выйти вместе 15 ноября для того, чтобы продемонстрировать всех, что у нас есть своя позиция, что мы защитим нашу Родину. У нас нету другой страны, у нас нету другой Родины, только Республика Молдова. И все молдаване, русские, гагаузы, украинцы, болгары, румыны, все мы граждане Республики Молдова. Мы не будем их разделять на сепаратистов, на плохих и хороших. Все наши граждане. Я вас призываю всех, чтобы мы были вместе. Вы видите, что делают наши оппоненты. Они перешли все красные черты. Мы их не трогали. До 1 ноября мы их не критиковали, не назвали их имена. Но они обнаглели. Пока не получают обратно по морде, не понимают. Поэтому нужно быть жесткими. Нужно давать отпор. И я вам обещаю, что мы нашу победу не упустим. И если нужно будет выйти сюда защищать, все мы выйдем и будем защищать. Выйдем или нет? Молдова, мы готовы защищать нашу победу. Мы обязаны это сделать. Не ради Дадона, а мы обязаны это сделать ради нашей страны. Ради памяти наших предков. Ради будущего наших детей. Мы обязаны это сделать. И я вас призываю 15 ноября все как один выходим на голосование, голосуем против этой банды. Не позволим отнять у нас нашу Родину. Все выходим на выборы. В каждом населенном пункте, в каждом доме, на каждой улице в Кишиневе. Выходим на выборы и голосуем. Потому что нас больше. Потому что мы боремся за правое дело. Потому что мы не хотим продать нашу Родину нашим соседям или врагам. И я уверен, что мы сможем показать единство. Дорогие друзья, братья, сестры, нам есть что терять. Молдове есть что терять. Если мы проявим слабость, мы потеряем нашу страну. Мы 15 ноября все как один должны быть вместе. А 16-го выйти, если нужно будет, и защищать нашу победу. Выйдете или нет? Виктория! Виктория! Стимас приети! А ведь Алетур есть и монумент Луи Стефан Чамай. Форти Дес Вентрябе, Куя Фос Майгрев, Нова, на часто переводы с опитим Луи Стефан. Но я мочили аж проблеме, кашентим пучало. Ce a făcut Ștefan cel Mare? În primul rând, s-a lămurit cu cine? Cu boierii. Numai că atunci era mai simplu, i-a tras în țeapă pe test. Noi, parlamentari, nu putem să-i tragem în țeapă. Dar problema e aceeași. Problema e teja. Ștefan cel Mare zdelau trei важne veci. Вот trei veci, care nam нужны и сейчас. Он разобрался с боярами. Нам нужно разобраться с этим парламентом. Распустить, уменьшить количество депутатов и провести досрочные выборы. Античипате! Античипате!
Второе. Штефан Челмари любил свою страну. Он любил свою страну. Он боролся за каждого гражданина, за каждого молдаванина, неважно он где находится. И третье. Штефан Челмари дружил и с Западом, и с Востоком. Это то, что мы должны сделать взвешенную внешнюю политику. Дружить и с Европой, и с Россией. А не пытаться заигрывать на чьей-то стороне. Штефан Челмари рядом, есть H-монумент. Петру Апостра Валори Лилу Штефан. Штефан и мыни есть и кукруча. Петру Апостра Валори Ностры Традиционали. Религия Ностры. Но и требует печин с предыдущей ноембре с этим тотцем приуна унука уну. Шитаковой мы вон демонстра респонсабилитате виктория в афи департия Ностры. Петру Асалва Молдова. Петру Асигура Виторул Копилор Ностры. Молдова! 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 Яракум, стимас приятель! Точка уну! Мердим дин каса ин каса! Пыне ла сфарситу зили, пыне ла 24.00 астэзь! Интрем ин фийкаре апартамент! Intrăm în fiecare casă și trezim poporul Moldovei la lupta finală de pe data de 15. Никто не должен остаться равнодушным. Каждый из вас, каждый из наших сторонников заходит к соседу, друзьям, к оппонентам и призывает их правильно проголосовать и выйти на выборы. Я уверен, что мы можем мобилизироваться. Я уверен, что мы докажем всем, что у нас сила и правда, и что мы боремся за Родину. Печин с праздничной эмбрии. Тот, ешим, ламот, эмприуны, вомриуши, вонцумимши, куда они жмут. Симас приятен, астрисунтем, зеч демир. На часты доминика в амфисуте демей, мул пестижумати демиллион. Шини аппарат, эмприуну ку лидеру ностру, эмприуну ку туата сара, ку туата экипа, вам аля Виктория! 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 Прешединте! Стимац колеч, аста синтемулс, доминика, вом фи, ши май мулс, вом наутсуме мулт пентру партичипаре. Рез к Байер Михайлович.